Возможно. Так, посмотрим. So, chapter 14, chapter 15, chapter 15. Day 4, London, Thursday, October 18. Лондон, вторник, октябрь 18. День 4. Leslie Mothershed's role model was Robin Leach. Не были мы еще здесь? Не читали про фотографа? Leslie Mothershed's role model was Robin Leach. Вот его, как бы этого, Лесли Мадершедовской ролевой моделью был Робин Лич. Да, тот, кому он подражал, a role model. An avid viewer of lifestyles of the rich and famous, Mothershed carefully studied the way Robin Leach's guests walked, talked, and dressed, because he knew that one day he would appear on that program. Он подражал ему. An avid viewer, постоянный, неизменный зритель. Viewer. Неизменный зритель его lifestyle. Lifestyles of the rich and famous. Стиль жизни богатых и знаменитых. Называется программа, новостное шоу такое. Это ток-шоу. Mothershed carefully studied the way. Mothershed осторожно изучал. Внимательно изучал the way. Путь. То, как Робин Лич. Чешские гости. Гости Робина Лича. Walked and talked and dressed. Как они ходят, одеваются и разговаривают. Мы понимаем, что в прошлом это все изучал когда-то, да и ходили, да? Правильно перевели. Because he knew that one day he would appear on the program. Потому что он знал, что в один день он попадет на эту программу. Что однажды он would appear, появится на этой программе. From the time he was a small boy, he had felt that he was destined to be somebody, to be rich and famous. Со времени, когда он был маленький, он чувствовал. He had felt, он чувствовал, что он was destined. Destiny, судьба, was destined, что ему было суждено. Ему было суждено стать кем-то богатым и знаменитым. Быть богатым и знаменитым. You are very special, his mother would tell him. Ты особенный, его мать говорила ему. Да, очень особенный. My baby is going to be known all over the world. All over the world. Мой маленький будет известен на весь мир. Да, по всему миру. All over, по всей поверхности мира. All over the world. По всей поверхности неба. All over the stars. All over the sky. Stars were all over the sky. All over the floor, по всему полу. All over the wall, по всей стене. Okay. The young boy would go to sleep with that sentence ringing in his ears until he truly believed it. Маленький мальчик имел обыкновение. Шел спать? Да, то есть обычно, да, шел. Would — это завихрение делается для того, чтобы не пошел спать, вот просто went to bed, да, а то есть would go to sleep, то есть шел обычно спать. Спать с предложением, что с фразой. С этой фразой ringing in his ears. Звонившего в его ушах до тех пор, пока он поверил в это. По-настоящему, да, не поверил в это. As Mothershed grew older, he became aware that he had a problem. He had no idea exactly how he was going to become rich and famous. И когда Mothershed подрос, он понял проблему. Он стал в курсе, как бы это. А по-русски мы скажем, он оказался в курсе, да, то есть he became aware, он стал осведомлен, как бы. Aware, to be aware, быть осведомленным. He became aware, каким? Осведомленным. Осведомленным, с проблемой. Что у него проблема. Что у него проблема. He had no idea. У него не было идеи, как стать
богатым и знаменитым. Он был без понятия, как именно. He had no idea exactly, как он собирался стать богатым и знаменитым. For a period of time, he toyed with the notion of being a movie star, but he was inordinately shy. Ам, Сам В течение какого-то периода. в течение какого-то периода времени он думал, Toyed. мечтал, Toy goes for a pet for a kid. Toy. Игрушка, да? Toyed. Он игрался with the notion. с идеей, да, Можем так сказать. Бытия. с идеей быть знаменитым актером, но он очень стеснительный. Он был необычно стеснительный. Ординарно, да, неординарно стеснительный. He briefly contemplated becoming a soccer star, but he was not athletic. Он Briefly. брифинг. Какое-то короткое время, да. Брифкейсы, говорят, бывают брифинги, митинги, короткие собрания. He briefly, он not shortly, but briefly, for a little while, he contemplated becoming a soccer star. Contemplate. В это время он, как бы преследовал такую мечту становления. Soccer star. Футбольной звездой. Это был футбольный. Да, сокер это футбол. He was not. Атлетом, но он не был атлетом. Тут не атлет, да, а как атрибутив такой. Он не был атлетичен. То есть он не был атлетичен. Да. He thought about becoming a famous scientist or a great lawyer, commanding tremendous fees. Он думал Об бытие, пускай будет. об идее быть знаменитым ученым. Бытие, да. Being как бытие. Знаменитым ученым, ага. Лучшим адвокатом. The great, великим, да, вот этим, как сказать, юристом. Commanding tremendous fees. Вот это я не знаю, руководить. Руководить, to direct. You can say to head, to direct, to administer. Yes, to command. Требующим, как бы, commanding. Требующим баснословные какие-то tremendous, огромные fees, гонорары. Гонорары. His school grades, unfortunately, were mediocre. Его аттестат школьный. Школьные ступеньки вот эти. Его школьные ступеньки, unfortunately. Здесь не из кирпича такие вот grades, это вот говорят graduation, это выпуск, да, это переход на ступень вверх, градация, деградация, вот это отсюда. Его школьные классы, как бы ступени. Unfortunately, к сожалению, were middle, как сказать? Mediocre. Средний балл, да. Или средними. Успехи, скажем, да. And he dropped out of school without being any... И он бросил школу. Он вылетел из школы. Он вылетел из школы без... Бытия. Хоть сколько-либо. Without being any closer to fame. Сколько-либо ближе к славе. Famous, известный. Fame, слава. Да, слава, которая не человек. Glory, fame. So life was simply not fair. Жизнь просто несправедлива. Была просто несправедлива. He was physically unprepossessing thing with a pale, sickly complexion, sorry. And he was short, exactly 5'5.5" Жизнь несправедлива. Он был физически unprepossessing, неприспособленный, да. Несприспособленный. Pale. Thin. Таким худым, да. Skinny, thin, not thick, with a pale, sticky complexion. With a pale, sticky complexion.
с бледным, with the pain, зрение. Sickly complexion. Sick – это больной, а sickly complexion. Болезненный. Да, с бледным, болезненным complexion. Мгм. Что это у нас такое? Ну, такой был хиленький. Цвет лица. Да. Complexion – это не комплекция, не телосложение. А, В английском это it's a false friend, это фальшивый друг. Complexion – это косметическое слово, это цвет лица. То есть бледный. никаких color of the face, да, никаких facial color, просто complexion и все. Да. Мгм. Это pale, sickly complexion. Мгм. Бледно, Бледным лицом. болезненно, да, sickly complexion. And he was short, exactly 5'5" И он был коротким. Да, таким коротышком. Exactly 5'5". Не знаю, что. 5 foot, 5.5 inches, вот так вот. Мгм. А именно 5 футов и 5,5 inches. И сколько это? Дюймов. 5 футов и 5,5 дюймов. Inches, inch, дюйм. 2,5 сантиметра это 5, там, если умножить. 2,5 умножить на 5,5, даже не знаю, сколько это, но 5, там, короче, меньше 170. Mother had always stressed the extra half inch. А его мать... Нет, Mother had это его фамилия. Ой, mother said, yeah. Mother says always всегда стресс. Stressed. Всегда Акцентировал. акцентировал Вот лишние сантиметра, полдюйма. полдюйма. Мгм. Это будет где-то 12-13 миллиметров. He consoled himself with the fact that many famous men were short. Dudley Moore, Dustin Hoffman, Peter Falk. Он сказал себе что-то. Consoled успокаивал. Вот представь себе консоль черная, да, с белыми этим, ну, как у программистов бывает. Consoled успокаивал. Вот когда смотришь на черное, не на белое, нет раздражения такого в глазах, и вроде как успокаиваешься. Просто запомним, consoled успокаивал. He consoled himself. Себя. Он успокаивал себя тем фактом, что много известных людей были короткими. Дадли Мур, Дастин Хоффман, Питер Фальк. The only profession that really interested Leslie Malraux was photography. The only profession. The only profession. Только профессия, что его интересовало. Вот это вот the, если бы не стояло у нас перед only, да? Тогда бы мы сказали только профессия. Only profession. То есть the only, единственная профессия. Единственная профессия, которая интересовала Лесли Моторхейд, была Малрaux, по-настоящему. только фотография. Была фотография. Taking photographs was so ridiculously simple. Anyone could do it. Сделать фото очень просто. Да, делание фотографий было, то есть, ну, забирание себе фотографии из внешней среды, как бы в камеру, было так ridiculously simple, смехотворно, каждый может сделать. просто, да, простым. Anyone can do it. Кто угодно. Кто угодно может сделать. Мог сделать. One simply pressed a button. Одно нажатие на кнопку. Это человек. Среднеарифметический. Когда мы говорим, просто надо было нажать на кнопку, а кому? И вот здесь заглушка такая вот. An average person. Такой среднеарифметический человек. One simply pressed. Человек просто нажимал. Человек просто нажимал на кнопку. А в русском мы скажем, просто нажимали на кнопку, да и все. То есть, his mother had bought him a camera for his 6th birthday and had been wildly extravagant in her praise of the pictures he had taken. Его мать купила ему камеру, когда ему было 6. Когда на его 6-й день рождения.
что свой день рождения, and had been, ранее была тоже, да? Была Ранее wildly, дико экстравагантно в своем восхвалении, praise, говорят, to praise, хвалить, ну, to praise God, это восхвалять Господа. Еще praise, восхвалений фотографий, которые он делал. который он уже к тому времени сделал. By the time he was in his teens, Mothershed had become convinced that he was a brilliant photographer. But ко времени, когда ему было 10, Когда он был в своих 15-х, да, подростковых годах. Mothershed убедился, уже стал убежденным. У нас сейчас литературности борьбы за ними нет. Главное понять, почему здесь эти слова had, там become. Он стал убежден. Что он was a brilliant photographer. Что он идеальный фотограф. Что он был идеальным фотографом. Да, он убежден был, что он в то же самое время, не раньше, да, что он идеальный фотограф. Нормально, в переводе как раз тот самый. He told himself that he was every bit as good as Ansel Adams, Richard Avedon, or Margaret Bourke-White. Он говорил сам себе, он был, что он был такой абсолютно, же, как абсолютно every bit, каждым кусочком был так же хорош, как Ansel Adams, Richard Avedon или Margaret Bourke-White. With a loan from his mother, Leslie Mothershed set up his own photography business in Whitechapel in his flat. Лон — это кредит, займ, с займом от его мамы. Займом от его мамы, Лесли Mothershed set up, повесил его фотографии. Установил. Вот как бы вот established, set up. Установил свой собственный фотографический бизнес. В местечке вот белая часовня, там Whitechapel. Это где обитал знаменитый Джек the Ripper, Джек Потрошитель. Восточная часть Лондона. In his flat. В его квартире. Start small, his mother told him, but think big. And that is exactly what Leslie Mothershed did. Маленький старт. Начинай с малого. Начиная с малого, его мать говорила ему, но думай о большом. Это вот то, что Лесли делал. He started very small and thought very big, but unfortunately he had no talent for photography. Он начал очень мало и думал о большом. К сожалению, он не имел таланта фотографии. He photographed parades and animals and flowers and confidently sent his pictures off to newspapers and magazines. So they were always returned. Его фотографии, парады. Он фотографировал, аккуратнее. Он фотографировал парады. А что такое парады? Парады, обычный парад. Парады животных и цветы и Confidently. Confidence, уверенность. Confidently. Уверенно слал их в газеты и журналы. И вот off, оно как раз вот отсюда. Send them off. Отсылал их, как бы с поверхности своего стола, как бы вот отсылал, да? Off с поверхности. To newspapers and magazines, газеты и журналы, and they were always returned. И они всегда возвращались. Они их всегда возвращали, ага. Mothershed consoled himself with the thought of all the geniuses who had been rejected before their ability was recognized. Mothershed consoled himself.
Consoled было сегодня. Проверочка. Что он делал? Я забыла. Представим опять черную консоль. Что? Консоль. Успокаивал. Отлично, все, не забудем теперь никогда. Consoled himself. Себя. С мыслью о том, что С мыслью обо всех гениев, гениях, кто были, кто до сих пор были rejected. А что такое Бортанули, которые не признали? Нет, наоборот, reject это бортануть, что-то, как сказать, отвергнуть, которые были отвергнуты, had been rejected before their ability was recognized. До того, как их признали. Их способность была признана. He considered himself a martyr to Philistinism. He considered it's martyr. Он считал себя мартирой к филистинизму. Не знаю, что Это есть just a story from the Bible. Philistines and so on. Филистиняне какие-то там есть. Вот, мартира, как бы он бился головой об стену, короче. Так перевести это, все это библейское идиоматическое выражение. Пускай будет. And then, out of the blue, his big opportunity had come. Затем, out of the blue, откуда ни возьмись, из небес, из синевы. Из небес. Его opportunity had come. Это что, его возможность? Большая возможность пришла. Да. Большая возможность пришла, да. То есть здесь говорится не о том времени, где в Альпах упал этот зонд там, или НЛО, а именно о том, что все это рассказывается о нем как о начинающем фотографе еще тогда. Да. Had come. Его большая возможность наконец-таки пришла, да, как бы had finally come. A cousin of his mother's, who worked for the British publishing firm of HarperCollins, had confided to Mothershare that they were planning to commission a comfortable book on Switzerland. Кузина его матери, которая работала в британской на британскую издательство. Компании HarperCollins. Да, известная тоже. Had confided. На что похоже, да, на конфиденциальность. Ну, то есть созналась, как бы, ну, вот, проговорилась, можно сказать. Had confided to Mothershare. Ага, проговорилась ему, that she... Кстати, вот мы не знаем, вот cousin это она или он, да? Потому что кузина, ну, здесь вот так. Признался Mothershare, что, или признался, they were planning to commission, что они планируют, в то же самое время, не раньше. Commission это комиссионный, да, то есть проспонсировать, можно сказать. To commission a coffee table book. Кофейное издание в Швейцарии.